Он делает, был глава департамента здравоохранения области лично. Вел себя крайне плохо и это все заснято на видео. Мы фиксируемся на видео. Алексей фиксирует YouTube, Facebook, группа, все параллельно. Была профессор эпидемиолог, преподаватель медицинского вуза, который у меня учился на науке 4 сейчас в Институте. Да? Мы зовем, ставим вопросы, получаем ответы, даже плохие. Ответы, даже никакие. Мы их Вчера, например, профессор ну, по нашей квалификации с Британии, Украина Молна, рассказала всю историю, как там цифры, на что они обоснованы. Потому берем чужой опыт. У нас есть еще идея, опыт для Германии. Хороший есть опыт у докторов и в диалоги с властью. Есть опыт хороший в Америке, если вы следите. Наш сын, например, один живет во Флориде. Там прекрасная ситуация. Многие штаты вышли системы. Образование 20 с чем-то штатов. Сейчас сенат не принял, послал президента Байдена в плане принудительной вакцинации. То есть смогла Америка это сделать, и мы можем. Но надо использовать, вот как я говорил, те методы, которые работают. Если бы мамы, повторюсь, не всех дочек, вышли под хода и постояли в дождь, слякоть, о, что мы не добились? На них бы обратили внимание. Пишу, обратили внимание картинка, куда? В Москву. Зачем? Да, да. Что смысл? Вместо этого сделали рабочий инструмент. Мама, журналисты, еще три человека, там не сколько кто смог, пришли, сделали все на месте. Мы власть. Мы власть. Если вам хочется для картинки, это одна история. Если хочется реально, что работает, то да. 41-42. Куда мы дошли? Мы дошли к тому, что это лично я, шерстим ее и выкладываем в порядке, которым вы можете пользоваться. У нас есть три э, уровня вопросов медицинского характера. Химтрейлы это третий уровень. Вот мы там уже, как конференции, дали идею хода. понесем у меня как только губернатор у нас появится на днях. Рабочая группа пойдет в ход Рабочая группа мы предлагаем сделать для того, чтобы поставить рядом с теорией а-ля вирус теорию отравлений. Понятно? Добро. Это должна сделать рабочая группа. Где-то первый раз в Украине. Потому что до сих пор никто не делал. И мы этот фрагмент как конференции нарисовали, написали. Я лично отсылаю, конференция отсылает. Ну вот сейчас, где вы подписи должны собрать. Постарайтесь, пожалуйста. Потому что кричать химтрейлы можно, но Куда вы докричите? Правильно, никуда. Вы будете друг другу в группе это пересылать. Ну и что? Ничего. Пока одна рабочая группа в одном отдельно взятом городе не соберет токсикологов, судмедэкспертов, а этого не сделано, потому что занимаются клиницисты врачи. А судмедэксперты, токсикологи, микробиологи – это другая парафия, это другие министерства, это на медицине. И вы что, не понимаете? Кричите химтрейл. Это вопросы третьего порядка что мы с этим делаем. Есть вопросы второго порядка. Вакцины, осложнения, нужно, не нужно, маску носить, не носить. Здесь больше всего вы говорите, больше всего задаете вопросов. И мы их не решим, пока не поймем, что стоит в вопросах первого порядка. В вопросах первого порядка стоит два вопроса. Вируса не существует, он не выявлялся никогда. И я объясняю, почему. Потому что даже доктора наук приходят и уходят от этих вопросов. И нам надо понимать, куда этот вопрос поставить, кому, кто нас выслушает. Директор департамента здравоохранения, ему это нафиг не надо. Профессор второй приоритет, нафиг не надо. Следующий нафиг не надо. Четвертый нафиг не надо. Но мы должны понять, куда мы это поставим. Потому что вирус не выявлялся. Раз. Никогда. И на этом сегодня я предлагаю, то, чтобы вы научились об этом думать, читать, писать, если надо, вникать и подключаться к этому. Второй вопрос, который стоит здесь, это вопрос о выявлении вируса, о способах выявления вируса. Основная это реакция ПЦР, о которой вы, наверное, слышали все. Это чистая профанация. Почему? Я не буду пересказывать, перейти читать. Но опять же, этот вопрос должен быть поставлен куда-то. Мы его написали в лишней конференции. Сертифицировано ли ПЦР? Где, кем, когда? Покажите. Если она не сертифицирована, это вообще новый трек. Это трек ОПГ во главе с министром Лешко, Потому что он делает профанацию. Отчасти а лаборатории вынимают с моей карманов деньги. Это другой трек, это не сегодня. Хотя это касается уже 41-42. Потому что 41-42 построено, в моем мнении, на первой статье, которую вы все должны знать наизусть. Это статья 40.1 закона про санэпид благополучия. Запишите. Если вы не знаете, статья 40.1 закон о санатории благополучия, где повноважение головным санитарным ликарем было перевышено, потому что он вел карантин, нигде, чрезвычайно, не введя без года в чрезвычайное военное положение. Вы это слышали, но ну, не знаете статью. Большинство не знают, запишите. Вот 41, 42 рисуется здесь. Потом, после этого, он сочинил, пришел в админ раз, Кадмин выдал два, пять, три, сегодня Верховная Рада не пройдя квалификационную оценку вот этого подания, я потом по этому поводу написал конференция, мы сейчас будем вот сегодня формируем это решение, протокол, Верховную Раду, кто, фамилия, выслушал, кого, фамилия, на основании какого, решил, что карантин сегодня есть. Расскажи. Потому что привычный полноважно, это или уголовное, или административное наказание. Надо знать, кого и куда. Понятно, да? Закон 41.42. Куда этот закон дошел? Этот закон дошел до повторения подвига авторов законов 16 января 2014 года, которые взорвали страну. Потому это мое личное ощущение, что закон 41.42 это попытка взорвать страну изнутри. Первый, первый, куда он стоит, это министр Дашков, нарушил статью 40. Идет закона о процентке из Второй, кто нарушит, минимум. Ну и дальше больше. Третий, уже Верховная Рада пишет. Господин Радуцкий и его компания. Поэтому мы сегодня, если вы понимаете, раньше собрались, мы сегодня собрались. В...